Сегодня в Центре традиционной культуры народов России состоялся отчет отдела культуры, национальной политики и религии за 2015 год и говорили о задачах на 2016. В работе совещания принимали участие представители духовенства Республики Дагестан и Хасавюртовского района, члены общественной палаты и работники культуры. Уважаемые братья и сестры, хвала Всевышнему, который нас собрал тут для того, чтобы говорить о нравственности, для того, чтобы говорить о хорошем воспитании и создании хорошего духовного общества. И говоря о нашей вере, об исламе, очень сегодня мы живем в мир науки, в мир передовых технологий. И сегодня время образованных людей. Буквально лет 100-200 тому назад люди не имели таких знаний в плане светской науки. Сегодня нет, наверное, по крайней мере в нашей стране нет ребенка, нет человека, который не получил достаточно глубокие знания по всем направлениям наук. И если мы узнаем сегодня, что был один из ученых, который предсказал о вещах в науке, которые наука откроет спустя 5, 7 или 10 столетий, мы этого человека будем считать очень великим. А если более 100, более 10 столетий, то, естественно, он будет заслуживать в наших сердцах и в наших глазах максимальный авторитет. Я почему так говорю? Говоря о пророке Мухаммаде, говоря о нашем посланнике, те вещи, о которых он говорил в науке, начиная от биологии, химии, физики, астрономии и так далее, и те вещи, о которых говорил он тогда и сегодня открыла наука. Вот, когда ученые провели параллель, оказалось, что таких фактов, которые впоследствии доказала наука подтвердила слова пророка Мухаммада, таких фактов более 3500, без преувеличения. Более 3500 фактов из науки, когда наука доказывает правоту слов пророка Мухаммада, алейхиссалату вассалям. Это 3500 доказательств величия пророка Мухаммада. Это 3500 доказательств истинности его слов. Я почему так далеко начинаю? То есть, эта личность пророка Мухаммада, алейхиссалату вассалям, она велика во всех отношениях. И эта личность пророка Мухаммада, алейхиссалату вассалям, сегодня историками признана самой великой личностью в истории человечества. И для нас, для мусульман, естественно, не может быть лучше примера и лучше образца, чем пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям. Даже не только мусульманам, любому здравомыслящему человеку не может быть примера лучше после того, как уже установлено историками и остальными людьми, что самой великой личностью в истории человечества был пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям. И когда мы говорим о пророке Мухаммаде, не только знаниями был велик пророк Мухаммад. Пророк Мухаммад был велик еще и нравственностью. И если кто-либо изучит жизнь пророка Мухаммада, алейхиссалату вассалям, вы найдете, что он ни разу за всю свою жизнь, из-за своих эмоций, из-за каких-либо амбиций, из-за каких-либо личностных интересов, за всю свою жизнь ни разу ни на одного человека голос не поднял. За всю свою жизнь.
Ради правого дела, да. Я говорю, из-за своих личностных интересов вы не найдете за всю его жизнь ни одного случая. И если, опять-таки, вот изучая жизнь пророка Мухаммада, там есть очень много примеров, как пророк Мухаммад, алейхиссалям, отвечал на ненависть и злобу, как отвечал на ту, имеется в виду, на тот негатив, который по отношению к нему проявляли люди на протяжении десятка и более лет. И сегодня лучше всего, конечно, люди, имеется в виду, культуры, это самые чувствительные люди, которые чувствуют самые мелкие и самые тонкие вещи в психике человека. И вообще, насколько я понимаю, вот, культура, это как выполняет роль стимулятора в психике человека, роль стимулятора в его нравственности. Когда человек не имеет, допустим, каких-либо новых идей, человек видит что-либо прекрасное, у него появляются идеи, у него появляется воодушевление. В общем, насколько я понимаю, цель науки, то есть цель культуры, правильная цель правильной культуры, заключается именно в стимулировании положительных эмоций и положительных качеств в нравственности человека. И на самом деле стимуляторы это хорошо, конечно, но любой врач вам скажет, стимулятор хороший в меру. Это отдельная большая тонкая наука, не будем туда входить. Но в общем, предназначение культуры, на самом деле, правильной культуры, это побуждать в человеке только лишь хорошее. Если, например, человек изучит труд Льва Николаевича Толстого, у него есть такая книга, называется «Что такое искусство?». Очень большой и очень тонкий труд. Я не думаю, что в мире у кого-либо из ученых или у кого-либо из классиков и писателей есть труд, который приблизился к этому труду. На самом деле он изучает и дает такую оценку искусству. Он говорит, искусство должно быть таким, который побуждает только лишь к благому. Не просто лишь, искусство не должно быть просто лишь таким, который доставляет удовольствие. Он приводит пример. Из-за того, что человек получает удовольствие, всегда ли человек становится хорошим? Нет. Из-за того, что человек получает удобство, всегда ли человек становится хорошим? Далеко и далеко не всегда. Основная функция искусства и культуры в правильном понимании – это побуждение благого в человеке. И, естественно, на это должна быть нацелена, это должно быть нашей основной целью. И хотя я уверен, что некоторые, большая часть читала и изучала этот труд Льва Николаевича Толстого, кто не изучал, мне самому, как филологу, этот труд очень сильно понравился. Дай Аллах нам всем правильного понимания и дай Аллах нам всем счастья в обоих мирах. Очень хорошее выступление и для культуры, и для всех людей. Но я хочу сейчас представить слово полномочному представителю Муфтията Республики Дагестан Саиду Хусейну Аль-Хаджи. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи та'аля ва баракатух. Как Ахмад на русском тоже профессионально у нас не получится, иншаллах та'аля, постараюсь, чтобы смысл моих слов, чтобы дошел до вас. Самое такого меня обрадовало, когда я заходил сюда, то, что я видел, на дверь написано «Отдел культуры по национальной политике и религии». Мы знаем, раньше, когда мы в клубах участвовали в советские времена, там у нас в клубе было написано «Религия – это опиум народа».
мы это никогда не забываем. И там был Карл Маркс, и внизу был эти слова. Мы должны знать, без религии мы не сможем контролировать ни себя, ни материю. Проблема нашего времени во всем мире – это человек стал рабом своего эго, рабом своих страстей. Поэтому мы должны знать, чтобы мы все то, что мы делаем, мы делали под разумом и вместе с религией тоже. Вот этого мы нельзя забывать. Но мы должны знать, что мы, люди, Аллах Та'ала одарил нас разумом. И Аллах Та'ала был ниспослан нам пророки, чтобы мы вели на этом свете правильно и разумно. Вот этого мы должны знать. У каждого вещи есть свои слова, свои имена. Например, слово «дом» – культура. Дом – культура. Часто мы забиваем имя, использовать как надо его. Например, у нас Магомед, слово, имя Магомед. Мы не знаем, что такое слово Магомед. Многие забиваем ее и начинают кричать «мага, мага, мага». Если они знали бы, что кто был Магомед, какой у него характер были, нравы были у него, мы же не звали магой. Вот так мы должны в первую очередь знать слово, любое слово, когда нам говорит, мы должны понимать это слово. Например, география или биология. У этих словах есть свой смысл, научный смысл. И слово «дом», «культура» тоже, у него есть свой научный смысл. Мы нельзя превращать дом, культура только там песни, танцы или что-нибудь. Мы должны превращать дом культуры в место, которое появляется среди нашего общества, хорошие нравы. Посмотри, коммунистические времена 80% дом культуры. Они дали, чтобы они смогли делать свои идеологии среди людей. 80%. День и ночь работали в Дом культуры, день и ночь. Октябренки там участвовали, их там кружки, комсомольские кружки, кружки у них там были, коммунистические съезды в клубах были, там патриотические съезды были. Был же, день и ночь работал Дом культуры. И они смогли 73 года, чтобы человек мог кричать, что мы от обезьяны. Человек не от Адама, от какой-то гориллы. Так же они смогли. Поэтому в наше время Дом культуры должны день и ночь работать. Алхамдулилля, этот Дом культуры всегда нам двери открыли. Мы здесь проводили женские маджлисы. Иншаллах будет проводить молодежные маджлисы тоже. Никогда этот Дом культуры нам двери не закрыли. Мы работаем вместе. Когда я захожу сюда, как будто я захожу в свой дом. Вот так я чувствую тоже. Вот так мы должны работать вместе, чтобы мы смогли противостоять против анархии, чтобы мы смогли противостоять против разных секты, чтобы мы смогли вместе противостоять против разных идеологий. Если вот так мы не будем противостоять, мы не сможем останавливать ту волну, которая идет на нас. Эта волна, если было раньше там в одном государстве, сейчас же интернет уже открыто все. Эти волны из-за границы тоже идет на нас. Если мы все вместе не будем, мы не сможем противостоять.
И вместе мы должны работать, чтобы в нашем обществе больше стали совесть, больше стали честность, больше стали милость. И мы должны работать по разумному пути тоже. Пример я вам приведу. Раньше 6 лет мы участвовали в одной школе. Это был 1 сентября. 1 сентября, вы знаете, туда придут маленькие дети поступать под класс. А там и студенты, школьники 11 класса тоже. А что там было интересного? Я вам расскажу это. Те, которые под классе, они танцевали под музыку Зайна Махаева «О, вот ула». Зайна Махаева. Ой, я люблю. А девчата, которые в 11 классе, они танцевали под музыку «Журавли». Я говорю учителю русского языка Хамзату, звали его, удивительно, говорит, у них пластинка наоборот стали. Эти журавли были бы тем, которые поступают под класс, которые не знают, что такое любовь, это хорошо будет. А это вот было бы, в 11 классе, девчата, может, в середине сватания повесть. У них наоборот стало. У нас часто бывают вещи, можно умный человек смеяться над нами. Такие вещи нельзя делать. Диагноз можно умный человек сразу поставить нам. Например, грамматично говорит, не говорит, о, грамматично выступал, о, хорошо знает русский язык. Чем грамматичность, разум, чтобы человек был, это больше. Разум. Если попугай тоже будет научить грамматично русские слова, она тоже произнесет его грамматично, но разума же у него нет. Хорошо, что если грамматичность будет, или разум тоже будет, это еще лучше, я не отрицаю этого. Поэтому то, что мы делаем, мы должны делать под разумом. Этот разум не отрицает ни светская сторона, ни религиозная сторона. Все должны пойти по пути разума. Вот этого мы хотим. Чтобы мы вместе вот так работали. Например, здесь участвует директора разных дом культур. Вы используете тот немат, который Аллах Та'ала вам дал на благо. Вы используете ее. Такая возможность будет ли нам? Не будет ли мы этого, не знаем, что будет завтра. Мы же видим, мир сейчас кипит. Сейчас нам дал такую возможность, чтобы Аллах Та'ала в судный день спрашивает от нас, вы брали от этого пользы или нет. Только на месячную зарплату, я знаю, что у нас в селении Кикунах дом культуры, там 7 человек работает, год один раз там что-то делает, останавливает время, там закрыто все. Но так тоже нельзя же. Когда Аллах Та'ала нам дал шутку, там немат, мы должны шутку тоже делать. Дай Аллах нам тауфик, чтобы мы шукру делали и брали пользу от тот немата, от блага, которое Аллах Та'ала нам дает бесконечно. Вальхамдулиллахи раббил аламин. С вашего позволения, имеется в виду, хотел бы сделать маленький презент нашему уважаемому Хусейну Шахтемировичу и Идрису Магомедовичу, эти 2 книжки, которые говорят об истории пророков. И есть такая очень интересная притча, у нас есть, говорит, очень интересная притча. У одного учителя, говорит, был любимый ученик, которого он выделял все время. И когда его остальным ученикам это не нравилось, и в это время ученик заметил это и решил показать остальным ученикам, почему он любит этого ученика. Он, говорит, раздал каждому по курочке и сказал, пойдите, говорит, туда, где вас никто не видит, и зарежьте эту курочку там. Все, говорит, на следующий день пришли с зарезанной курочкой, кроме любимого ученика. Когда его спросили, почему ты не зарезал, он, говорит, ответил, я не нашел места, где меня не видит Всевышний. И на самом деле нравственность невозможно строить без веры. Если вы помните, Макаренко, это у нас основоположник педагогики, имеется в виду СССР, России. Он говорил, у него есть очень интересные слова, он говорит, самое главное качество воспитателя – это набожность. Если человек
не стесняется там, где его никто не видит. Если он никого не стесняется и Всевышнего не стесняется, что его будет сдерживать? Поэтому самое главное в человеке — это в любом случае стержень, вера. В любом случае, мы хотим, не хотим, понимаем, не понимаем, будет один день. Если мы это не осознаем, если мы это не будем помнить, что нам нужно готовиться, то невозможно строить нравственность. Наш отдел, как уже было сказано, называется отделом культуры, национальной политики и религии. Я, подводя итоги за 2015 год, хочу коротко сказать про работу, проводимую с религией в нашем районе. Работа была проведена за 2015 год огромное количество. И это, в принципе, оценивается в нашем районе и главой очень хорошо. Я коротко хочу поблагодарить имама нашего района Раджаб Хаджи и специалиста нашего отдела Исабель Хаджи за хорошую работу. Большое вам спасибо. А за сегодняшнее выступление, за такую работу с нашими работниками, даже касаемое культуры, вопросах, за эту работу, конечно, тоже большое спасибо. Пусть все ваши слова, сказанные здесь, приумножатся и найдут применение в нашей работе и будет сделано во благо развития и процветания нашего района, Дагестана и России.